И поймите, Отелло – это не какой-то мифический персонаж из больного воображения Шекспира. Отелло живет в соседней с 32-й квартире. В Степянке, Слепянке, Веснянке, Серебрянке. А сколько Джульетт и Анна Карениных проживает в Шабанах, Дроздах, на автозаводе. Каждое утро они выносят мусор или покупают сардельки в магазине соседей за углом. А вы даже не представляете, кем куплены эти сардельки и какая русская психологическая драма разворачивается прямо сейчас у ваших соседей через стену. Чем могу быть полезен? Оставь Машку в покое. Я ее люблю. У нас будет нормальная семья, я смогу ее обеспечить. Я не собираюсь мешать ее счастью. Да? Тогда объясни это ей. Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя! Да она не может любить меня! Да я люблю тебя! Маша. Я сколько себя помню, я всегда тебя любила! Квитанции на оплату пришли. Уже неделю в ящике пролежали. Вы хоть иногда заглядывайте туда, Константин. А где привет, дорогой муж? Очень дорогой. Теперь заплатим по счетам с процентами. А бывает в нашей семье так, что жена говорит: здравствуй, любимый, улыбается мужу, целует мужа, а муж вручает любимой жене букет. А ну дыхните. Как вы умеете испортить праздник? Какой праздник? Да никакого праздника. А что тогда говоришь праздник? Просто хорошее настроение в нашей семье уже праздник. Может у меня быть просто хорошее настроение? Не может. Что случилось? Ничего. Что? Что? Феназепам? Новопосит или достаточно валерьянки? Наденька, это тебе. А, значит, феназепам. Что случилось, Солодов? Случилось то, что мы так давно не делали друг другу сюрприз. Константин, вы лучше сразу говорите. Быстрая смерть на лучше медленного умирания. Да какая смерть, Надюша? Вы проиграли машину? Нет. Квартиру? Да нет же, вы же знаете, я уже давно не играю. Кота-барсик? Вон он кот Барсик. Не знаю. Вы меня, Константин, до инфаркта доведете. Да какого инфаркта, Надюша? Миокарда. Вы меня Надюшей последний раз до свадьбы называли. Так, вы решили со мной развестись? Да ничего я не решил, Наденька. Я просто принес букет. Ты никогда мне ничего, кроме хризантем, не дарил. И то на 8 марта, и на день рождения, а у меня в октябре. А сегодня 18 мая, Солодов, понимаешь, 18 мая. Вы возьмете букет? Нет, я не возьму. Я не возьму, пока вы не скажете, что случилось. Что случилось, пока не скажете, я не возьму. Хорошо. Надюша, успокойтесь. Все хорошо. Ну вот почему? Почему вы всегда думаете только о плохом? Алкоголь, игровые автоматы, развод. Ну почему в вашей голове даже мысли не мелькнет, что я мог получить новую работу? Гигантскую зарплату, наследство в конце концов. Солодов, у вас 20 лет одна и та же работа и одна и та же зарплата. И родственников у вас нет. Что я должна думать? Ну действительно! Действительно! Если бы ты получил крупную сумму денег, то ты бы сразу выпер меня из дома. Привел бы помоложе, покрасивее, а не приносил бы мне букет цветов. Надюша, вы серьезно обо мне такого мнения? Чего ж мы тогда живем вместе? Конечно. Конечно, когда уже на гипертонии, артрит и больная щитовидка, сразу возникает вопрос, зачем же мы живем вместе? При чем тут щитовидка, Надюша? А при том, что этот вопрос нужно было задавать до свадьбы. Зачем нам с вами, Константин, жить вместе? Ну, до свадьбы вы со мной так не разговаривали и были совершенно другим человеком. Вы тоже, Константин, до свадьбы гараж моего папы не проигрывали и никуда меня не посылали. Ладно, Солодов, Кались, у тебя появилась баба.
Надя, если бы у меня появилась баба, зачем бы я нес тебе этот букет роз? Вот и я думаю, зачем. Стоять! Ну, конечно. Как же я сразу не догадалась. Вы несли этот букет ей. Вот вы и попались, дружок. Вы знали, что я на выезде, что у меня семинар в Бобруйске, а то, что он отменился, вы не знали. Я не помню ни про какой семинар, ни в каком Бобруйске. Я просто привез цветы. Просто! Не врите мне. Я вас предупреждала, кстати, я всегда вас предупреждаю. Вы меня никогда, потому что вам все фиолетово, золото. Вам же все фиолетово. Ждешь вас, волнуешься. И не говори, что ты не предупреждал, что первый раз об этом слышишь. Но я действительно первый раз об этом слышу. Вы решили развлечься, пока я работаю. Надежда, я прошу прощения. Вы действительно считаете, что втюхивание, продажа китайских шампуней и фитнес-чаев – это работа? Вы знаете, Константин, благодаря этой работе, которую вы так презираете, нам есть что есть. Нам есть за что делать этот чертов ремонт. Жаль, Константин, некому. Так я Что, ты сутками! Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Дорогие букеты бабам даришь, Солодов. 8, Ну, конечно, 9, 10. конечно. Я принес букет любовницы к себе домой. Так значит, любовница все-таки есть. Ты этого не отрицаешь. Да нет никакой любовницы, Надя. Я никогда больше 3 цветков не дарил, тут 25. Я принес этот букет тебе. Зачем? Зачем? Зачем бы ты тратил 200 рублей на букет, где 215 по кредиту платить? Я ж знаю тебя, Солодов, как окупленного. Господи, ты что, его украл? Ты украл букет? Ты в своем уме? Что ты делаешь? Что ты там ищешь? Подожди. Вот чек. Электронный. Ближе. Еще ближе. 375 рублей? Ты охренел, Солодов, платить такие деньжищи? Я просто хотел тебе сделать приятно. Лампочку вкрути, и то приятнее, полгода не напросишься. Ничего не случилось? Случилось. Я решил начать жизнь с чистого листа. С ней? С тобой. Хорошо. Альшевского 12. Долина цветов. Это же другой конец города. Что ты делал на Альшевского 12? Покупал цветы. А ты не мог их купить здесь у нас на Партизанского 107 в Шабанах? А я захотел купить цветы на Альшевского 12. На другом конце города? Да. Я захотел купить свежие цветы в самом красивом цветочном магазине цветов. Солодов, я же вас знаю как облупленного. Альшевского 12, самый красивый магазин цветов. Это же ритуальные услуги. Это что, ритуальный букет?
магазин цветочный, магазин, понимаете, с другой Ну, стороны. допустим. И часто ты проезжаешь мимо Альшевского 12. Я ездил в мир дома. Тебе дома мира не хватает. Я ездил смотреть посудомоечную машину. Понравилось? Очень. Ты ездил смотреть посудомоечную машину в ней. Я ездил смотреть посудомоечную машину. Тебе! Похоронное бюро. В мире дома я ездил смотреть посудомоечную машину тебе. Ты с ума сошел? Ты кого-то убил или ограбил? Золото. Вы же знаете, Надежда, я граблю по пятницам, убиваю по четвергам, а сегодня понедельник, Надюш. Ты хочешь мне подтвердила твое алиби? Надя, ты дура! Ты пришел меня сюда оскорблять? Я пришел тебе подарить букет! Ну ты проваливай со своим букетом! Куда подальше? Куда ты пошел? Ну, проваливаю! Верни мою эту лестницу! Мне ее бабка подарила! А теперь иди! До А свидания. куда ты пошел? Стоять! Катя звонит! Давай быстрее раздевайся! Неси треногу! Ну быстрее, может, ты копаешься? Как могу? Давай быстрее! Ну прошу тебя, ну быстрее, ну! Спрячь цветы и позорься перед дочерью. Не дай улыбаться. Ближе. Садись. Спрячь цветы, говорю. Улыбайся. Привет, котенок. Привет, Надя. Привет, мам. Слушай, узнаю у тети Оли, чем нарыв можно убрать. Ну, капец, прямо на лице. Мне в какую-нибудь мазь реактивную, чтобы это быстро все убралось, хорошо? Катенька, ты только ручками ничего не трогай, оно само пройдет. Само оно фиг знает, когда пройдет. Ну до свадьбы заживет. А это вряд ли. А в каком смысле, доченька? А в прямом. Я выхожу замуж. Здорово. А за кого? А за матицу. Здравствуйте. Здорово это. А это кто там такой Азаматец этот? Ой, па, он такой классный. Он очень на тебя похож. А вот это действительно здорово. Доченька, простите, а вы где жить собираетесь? Что, мам? Жить где собираетесь? Ой, мам, я с матицей хоть на край Москвы готова. Это серьезно. Серьезно. А когда свадьба-то? А как только судимость снимут, так сразу. Да шутка, мама, свадьба в воскресенье. Очень неудачная, доченька. Как? Свадьба в воскресенье, отлично. Вы что, все с ума сошли? Вы с ума сошли все? Так, Катя, слушай меня. Сегодня май на дворе. Да. В мае нельзя жениться, вы всю жизнь маяться будете. Ну, мам, ну мы же расписались в мае, все ок. Никакой не ок. У меня выбора не было. Ты за дня Надя должна была родиться. Ой, мам, а это вторая новость, готовы? Вы станете бабушкой и дедушкой, ура! О, Боже! Да шутка. У нас с Мэтом в воскресенье парный прыжок с парашютом. Господи, какое счастье. Катя, ну скажи мне, зачем нужно было выдумывать эту тюрьму, дедушку, бабушку, ну такими вещами не шути, почему? Ну, мам, ну мы с тобой знакомы 20 лет. Если бы я просто сказала про прыжок с парашютом, ты бы сказала только через мой труп. А так ты сказала, какое счастье. Теперь пойдем очередь бежать, отец, давай скажи что-нибудь. Катенька, ты знаешь, врать нехорошо. Да. Нехорошо. А я не врала. Вы уже по-любому станете когда-нибудь бабушкой и дедушкой. Ну, я просто не уточнила, когда. Бабушка. Какая тебе бабушка? Какая тебе бабушка? Да, Азаматец, да? Бабатя знал. А я так понимаю, отец нас с тобой на свадьбу не пригласили. Ну нет, если вы хотите прыгнуть с парашютом, то в этом. У нас все гости прыгают, условия тусовки. Так что 17:00 воскресенье, аэродром Сушина. Катенька, ты смотри, что с мамой происходит. Ты что? У нее же это... Артрит. Гипертония. И щитовидка большая. Спасибо, что напомнил, больная она у меня небольшая. А у папы гипотония, подагра и трахикардия. Тахикардия. Это уже не важно. Катюша, Да. а ты уверена, что нам стоит прыгать с таким букетом болячек? А с таким букетом болячек не стоит. Ну мы вас потому и не приглашаем. Ошибаетесь вы. Я вам скан штампа в паспорте пришлю. Какой Все, скан? на свадьбе побывали. Да шутка, мам, все. Ты спроси у тети Оли про мать, хорошо? Все, чмоки. Да. Пока. Ну и куда вы, Константин? Вы сказали проваливай. Ну что вы? Присядьте, поужинайте на дорожку. Как романтично. Нет, я только после вас. Благодарю.
И что у нас сегодня на ужин? Икра красная, икра черная, крабы фиолетовые и марципаны. А вы помните, как первый раз приготовили мне цыпленка табака? Господи, дочь, 20 лет замуж. Стирка, уборка, готовка, борщ. С чесночком? Из-за похожего на Солодова. С кинзой? Где твои мозги, дочь? Ах, да под водочку. Господи, ну хочешь прыгать с парашютом? Ну прыгай, ну кто ж тебе мешает? Ну замуж-то зачем выходить, а? Да что ты трагедию делаешь? Может, хороший парень? Не мешай мне расстраиваться. Он похож на меня. Уже не самый плохой вариант. Ну, знаешь, не самый хороший. И чем позвольте спросить, я так уж плохо. Я работаю? Работаю. Не пью. Почти. Вот, пожалуйста. Цветы жене приношу. Так и есть. Милый, заботливый, любящий муж. А какой, по-твоему? Он живый, равнодушный тюфяк. Даже не смог мозги дочери править. Вы бы проверили срок годности ваших лекарств. Чай свои лекарства. А, я так и думал. Просрочен ваш феназепам. А я думаю, что я его пью. А вы все больше бесите меня. Вот сидите и бесите. Сидите и бесите. Ну, если я встану, я буду стоять и бесить. Стоять и бесить. А если вы ляжете, вы будете лежать и бесить. А вот лежать и бесить. Лежать и бесить! А если я начну кран ремонтировать? О, вы лучше обои наклейте. А если я буду обои клеить, я же буду клеить и бесить. Клеить и бесить. А если я, допустим, начну пылесосить? Ага, не надо преувеличивать. Вы хотя бы знаете, как выглядит пылесос. С щеткой на длинной палке. Ха-ха, не угадали, это веник. А вы знаете, вы помните, кто вам этот пылесос подарил? Конечно, помню! Как же такое забыть? Любящий муж на 40-летний юбилей. Ну что же еще можно подарить любимой жене? Только пылесос на юбилей. По тем временам, дорогая моя, он стоил огромных денег. По тем временам такой щечный сырок был 50 лет назад. Я все помню, Костя. Я все помню. Помню, как я хотела, чтобы ты хоть раз в жизни принес мне цепочку, кулончик или колечко. Ну, у вас же уже есть колечко. Да? Которую купила себе сама в кредит. Спасибо. Или хотя бы такой букет, как этот. Чтобы хоть раз в жизни муж мне принес вместо хризантем розы. Так я и принес их сейчас. А мне сейчас не надо. Я тогда хотела. Но нет. Вместо цветов мне смотрела в лицо щетка с тысячами ворсинками для чистки разных поверхностей. Господи, как же мне хотелось размазать эту щетку по твоей поверхности. Вас, женщин, не поймешь. Это был самый фирменный пылесос. Ешь! Тихо. Очень вкусно. Ты можешь не есть, как бомж с тарелкой на весу. Ты же знаешь, что я ненавижу, когда ты ешь с тарелкой на весу. Я ненавижу, когда ты ешь стоя. У тебя же все на ходу. Костя, у тебя вся жизнь на ходу. Ешь! Да, если бы вы так разговаривали со мной до свадьбы. А что ты со мной тогда разговаривала, не разговаривала? Как я должна была с тобой тогда разговаривать? Ты же спас бедную девочку от хулигана. Господи, как же я ненавижу этих хулиганов, что же ночью дома так и сиделась, а? Господи, отдай Арефьеву, я же ее тоже ненавижу. Посиди, еще не поздно. Посидела, а потом Солодов с тобой я посидела. И знаешь, я себя ненавижу. И знаешь за что? За то, что я решила пойти не по улице, а срезать дворами. Ненавижу. Может, вы и меня ненавидите за то, что я на моем локоте козлам и спас вас? Чуковского
Ненавижу. А его за что? Музыка вроде красивая. Ты вообще тупой. Тебе только кулаками махать. Чуковский написать. Значит, однофамилец. Какая музыка? Музыка – это Чайковский, а Чуковский муху-цикатуху написал. Помню, когда Катя ее в детстве читала, не можешь выворачивать. Вдруг откуда-то летит маленький комарик, а в руках его горит маленький фонарик, как будто у комаров руки есть. За руку берет и как кошечку берет, я злодея победил, я тебя освободил, а теперь в душе девица, на тебе хочу жениться. Мерзость какая. А муху кто-нибудь спросил, хочет она жениться? Точнее, замуж выходить. Ну, успокойтесь, это просто сказка. Сказка. Солдат, не трогай меня руками. Ты даже аналогии не понимаешь, понимаешь? Ты не понимаешь аналогии. Да я понимаю, что я понимаю, Господи, иди чуть ниже. Понимаешь, мы же с тобой никогда не пересечемся. Потому что ты смотришь тупые американские боевики, а я русские психологические драмы. Может, это я смотрю американские психологические боевики, а ты русские тупые драмы. Правда, параллельные, прямые, они никогда не пересекутся. А почему? Почему? Ну, в бесконечности пересекутся. В бесконечности! Слово бесконечности, бесконечная тупость, бесконечное понимание, понимаешь, ссоры бесконечные. Ты не можешь, ты перепутал Чуковского с Чайковским. Господи, как же я тебя за это ненавижу, а? Но я ведь тебя не ненавижу за то, что ты не можешь отличить на первый взгляд простейшую микросхемку ТДА-7812 от менее простейшей микросхемки М4C108. А? Ты просто так меня ненавидишь. Да не ненавижу я тебя, Наденька. Я цветы тебе принес. Ну плесни ты им водички. Лучше лампочку вкрути. Не мне ты их принес. Хочешь доказательства найти? Не хочу. Но кто тебя остановит? Феназепам просрочил. Раздевайся. Полностью. Какой неожиданный поворот. Полностью. Когда же это было? Вспомнила. Когда машину покупали. Я не виноват, что мы спим в разных комнатах. Виноваты, Константин. Вот только вы в этом и виноваты. В гибели Ди Каприо. Титаника тоже я виноват. Нет, Константин, вы виноваты в гибели моей любимой золотой рыбки. Вы просто тупо забыли ее покормить. Ну я
действительно, просто забыл, Надюш. Ну может же человек взять и просто тупо забыть. А у вас всегда, вы все просто тупо забываете. Мы рыбку голодом заморили, живодер. Она все равно твоих желаний не исполняла. Ты тоже моих желаний не исполняешь, не забывай тебя кормить, а? Так. Плащ снимай. Ну давай снимай, Надя, ну... Снимай, буду обыскивать тебя. Давай. Пожалуйста. Да пожалуйста, пожалуйста. Быстрее. Аккуратненько. Что, жалко, да? Хороший плащ. Ну что? Что мне следовало доказать? Билеты в кино новые. С кем вы были в кино? Константин. Я не знаю, с кем. А что это? А что это, обман зрения? Злые недоброжелатели откинули вам в карманы вражеские билеты в кино. Надежда, я не знаю. Я не помню, когда я последний раз был в кино. Проваливай отсюда. Вспоминать, когда ты был в кино, а главное, с кем? Да ну, когда я был в кино, я вспомнил, Надежда, когда мы с тобой купили машину. Когда? Один раз в жизни, 13 июня. 13 июня, а на следующий день мы с тобой поехали в кинотеатр. Там еще шла твоя эта русская драматическая драма. Какая? Это было 100 лет назад. А билетики-то свежие. Так я плащ этот не надевал 100 лет уже. Костя, я видеть тебя не могу. И даже противно смотреть на тебя. Не говоря, что слушать. Да, Надя, нет, мы с тобой не были в кино-то. Надюша, это же очень давно, 100 лет назад. Как этот плащ. Ты вспомни, а как там было с тобой хорошо там. Да, Что ты делаешь, Костя? Ну нет, ты просто вспомни. Ну, правда, там как было уютно. Ты помнишь, что... Чем тебе было хорошо? Ты ж дрых. Вы бы вспомнили хоть раз что-нибудь хорошенькое, Надюша. Как сейчас, Костя, помню. Там были билеты по 12 рублей в центр и по 6 по бокам. Да. Так ты решил сэкономить, Костя, и взял по 6. Ну зачем тратить деньги, если можно в любой момент пересесть в центр за 12? Только в тот день зал был битком. И мне пришлось сидеть на самых позорных дежурных местах. Ну, да, Наденька, все так, как ты говоришь. Вот по 6 рублей написано на каждом. Все верно. Твоего скупердяйства, Соня, никто не отменил. И жизнь тебя ничему не учит. Ты даже любовницу берешь по 6. Да не брал я, Надюш, ты не брал никакой любовницы. Сейчас и центра таких нет на билеты в кино. Откуда ты знаешь, что лет я был в кино? Предполагаю, кризис в стране. Окей! Google. Стоимость билетов в кино в кинотеатрах города Минска. Итак, смотрим. Театр Победа, Театр Пионер, Театр Октябрь и куча других кинотеатров. Цена билета от 6 рублей. Подожди. Нет. Надюш, тут же не Победа. Не какой-то. Здесь же кинотеатр Москва. И что? Да. Так что он же закрыт на реконструкцию, Надюш. Я же еще дурак подписывал петицию против реконструкции. Боже мой! Не богохульствуй. Спасибо, что меня не услышал. Тебе я за всю жизнь не доказал, что эти билеты 100-летней давности. А зачем ты носишь в карманах билеты столетней давности? Может, у тебя там еще и билеты на советские троллейбусы завалялись? А ты пошарь хорошенько по карманам. А я не удивлюсь, потому что самый безалаберный человек на свете. Нет человека безалабернее. Кто это? Это телефон мой. Что? Он звонит. Звонит. Да. Солодов, алло. Алло. Идите вы.
это звонила. Я не знаю, она это или он. По дыханию определить сложно. А вы по номеру телефона определите, Константин. А мой телефон не знает этого номера. А вы перезвоните. Я не буду этого делать. Телефон отдал. Надежда не помогает. Отдал телефон. Тебе же нечего скрывать. Разблокирую. Пан знал сюда! Не туда нажал! Ха! Говорит автоответчик. Оставьте сообщение после длинного сигнала. Пусть мы можем оставить. Да, конечно. Ты что, казак, рано? Все равно псы попутал, еще раз призвонишь на этот номер, ты все равно подшибаешь. Натенька, это что такое? Вот сейчас было, да? Это вы где такого набрались, а? Вот они вылазят, русские психологические ваши травмы, да? Вот кто-то просто ошибся. Случайно набрал, а вы ему... Солода, а у тебя все просто, я смотрю. Все просто у тебя. А что церемонись, Константин? Привет, доблестным сотрудникам КГБ. Привет, Иришка. Я тебе там телефончик бросила. Пробей, если можешь. Очень надо. Срочно. Надя, у вас паранойя и мания преследования. Беда, беда. У меня? У вас. У меня? У вас. У меня? У вас, я говорю. Отличная компания! Для артрита гипертонии больной считает. Сказка! Присаживайтесь, Константин. О, благодарю. Тук-тук! Кто в теремочке живет? Кто в невысоком живет? Это я. Артрит все болит. Какой я? Гипертония хроническая. Это я. Больная щитовидка. А вы кто? А мы враги. Самоле преследовали. Можно к вам? Ну, конечно, идите. Вместе веселее. Пятером будем жить. И столетие жить вместе. Браво, Надюша. Лис, тюз по тебе плачет. Я все поняла, сука. Я все поняла. Ты хочешь привезти ее сюда, и вы будете жить в нашей квартире на этом диване. Да какая тебя сегодня укусила муха? Закатуха! Домофон. Домофон. Это она сейчас убесится. Давай, иди, открывай, не смей сказать, что дома, быстрее! Иди, тебе нечего скрывать, давай. Хорошо. Алло. Добрый вечер. Добрый. Вам кого? Вы не могли бы открыть мне дверь? Я в 96-ю. А ну-ка, дай сюда. Где? А чего это вы звоните в 105-ю, если вам 96-ю? Да не отвечаю, садись. Так вы же дома их нет, поэтому не отвечаем. Нет, ты серьезно, чего вы звоните в 105-ю, 96-ю, может позвонить в 7-ю, 98-ю? Чего орешь, ненормально? Это нормально. Выпусти меня! Выпусти! Это она! Что непонятного? Это просто женщина к соседям хочет попасть. Соседи 95-й. Это 96-я. 97-я. На худой 98-я. Но никак не 105-я. Не трогай меня. Не брал. И не подходи ко мне. Вот для кого предназначался букетик. Мужчина.
99-го года рождения иностранный, ну? Пусть я что-то о тебе не знаю. Ты все на этом не знаешь, ты все знаешь. Надя, Надя, спокойно, спокойно. Ну, правда, ну, глупость. Надеюсь, Коля сейчас позвонит, и я тебя не убью. Слава. Да, Оля. Папулина. Ага. Артикул, минута. 319. Корень экстракта лопуха. Или экстракт корня лопуха. Да неважно, заказала я, заказала. Что у меня за голосом нормально? У меня голос, какой у меня должен быть голос. Ты понимаешь, это жена в отъезде. Значит, в Бобруйске на семинаре. А муж в это время принес домой любовнице огромный букет роз. Да, 25 штук. Любовница, конечно, пришла. Ловится в 96-ю. А сон утверждает, что это он мне принес. Понимаешь, просто так мне принес. Наш Костя Солодов, да. Последний анекдот. Что ты делаешь, тебе нельзя. Катя выходит замуж за Матиуса, который очень похож на Солодова. Ты прикидываешь, да? Феназепам есть. Есть. Олечка уже не помогает. И вообще, просрочен феназепам, представляешь, благодаря Солодову. Вздумалась ему срок годности проверять, еще 10 лет пила и не знала, что это. Оля, знаешь что? Я лучше перезвоню. Я вот этого мужа своего выгоню и перезвоню. А это же вода. Знаешь, ты права. Пойду я. Не могу. И наглядная ждет домофон. Меня нигде никто не ждет. Букетик забери. Ах, конечно. Конечно. Это кто бы мог подумать, а? Ну кто? Можно выгнать мужа за то, что побил, оскорбил, за то, что пропил всю зарплату, но за то, что принес букет жене. Ну это же, Надюш, просто какое-то сумасшествие. А ты все это проделал раньше, Сол. Аванс. Все суммируется, Костя. Хочешь получить портрет мужа? Суммируй все, что он проделал на протяжении всей жизни. Как минимум семейной жизни. А я тебя любил. А на дачу, Миша, ты что, дело гладил? Вопросик, что ты делала с Мишей? Суботов, если хочешь знать, я тебе в жизни никогда не изменяла. А ты меня об стену швырнул. Я просто легонько тут толкнул. Я не виноват, что ты не умеешь группироваться. Костя, ты удивительный человек. У тебя все просто. Вот все просто. А у меня просто шрам на плече на всю жизнь. Надя. Уходи. Назад! Что ты всегда одетый? Ну раздевайся, потом это все время. Ты всегда одетый. Дома ходишь одетый, давай неси. Неси сюда быстрее, ну быстрее треногу. Ну что ты копаешься вечно? Капуха. Поставь ты ее нормально. Нормально, я просто все, давай, улыбайся. Привет, Катюня. Привет. Мам, мне нужно с тобой серьезно поговорить. Катенька, а что случилось? Отец рядом. Конечно, ты же Пусть уйдет. И это туда же. Стоять! Подождите, что-то я не поняла. А у нас это нет друг от друга секретов. Да? Что за новость? Есть, мама. У нашего папы появилась любовница. Катя, ты что несешь? А? Куда ты? А Ты она ты- что несет? Вот слушай, сюда. Ты чё, коза драна? Ты чё, взял все попутала? Еще один звонок на этот номер секретаря нашла. Это зовут тебя. Чтобы познакомиться, чтобы руки моей попросить, она ему такие гадости наговорила. А что это такое? А что это такое? Что-то
не стыдно? А как ему не стыдно? А почему ты решил, что ты любовница? А кто еще мог снять папин телефон, если не ты, то любовница? А вот не сметь оскорблять отца. Это он тебя водил во все кружки на свете. Потрачил с утра до ночи, чтобы ты получал лучше эти боди, джазовки и платья. Это он, между прочим, отправил тебя учиться в Москву. Это он, между прочим, тебя обманывает. Он жизни спас. Это было 20 лет И назад. что? Мы с тобой не разговаривали, что это твоем плохом папе, тебя просто не было. Как трогательно. Да, трогательно. И вообще, лампочки вкручивает без напоминаний. Ремонт доделал почти. И висит на доске почета, в конце концов. А на нем висит какая-то... Катя, что ты такое говоришь? Так, знаешь что, Катя, вот сейчас тебе будет стыдно за твои слова. Вот сейчас будет стыдно за твои слова, и ты пожалеешь. Костенька, любимый, дорогой, принеси. Садись. Вот этот великолепный букет цветов сегодня мне преподнес твой великолепный цвет. Ой, это я стесняюсь спросить, а что за праздник? А никакого праздника, старый замок. Офигеть. Офигеть. Делает это каждый день без напоминаний. Как настоящий муж. Это ж сколько я пропустила, пока училась. А видно, как ты училась, дочь. Вот тебе. Полгода не прошло, уже замуж собралась. Ага. А матерь твой, это та за матерь, что не дарит тебе цветов. А он говорит, что это не модно. Господи, а что модно? Прыгать с парашютом. Так кто меня хамил по телефону? Кто мать уходил по телефону? Да тетя Оля ходила. Тетя Оля, ты разве не знала ее голос? А, папа, при чем тут тетя Оля? И вообще, ты хочешь сказать, что тетя Оля может разговаривать таким бодрячим голосом? Да? Нет! И вообще, почему тетя Оля должна разговаривать по папиному телефону? Значит так, слушай меня. Тетя Оля пришла в гости. Так, Звонил телефон. ну, Мы не знали, что это матерь. Руки просит. Вот тетя Оля ответила. а почему тетя Оля ответила? Так, Катя, я не понимаю. А что это за допрос-то? Действительно, что это вопрос? Ты где это набралась? Где набралась? Так почему? Потому что мы не привыкли с папой разговаривать в такой тональности. Совершенно. А тетю Оле можно? Да. Она холерик. Ладно, сейчас. Мой папа святой! Святой! Мой папа saint! Окей? Папочка, прости, пожалуйста. Не Да, хочу тебя видеть. Так, Ладно, Катюш. так, мам, что тетя Оля посоветовала в итоге? А? Ой, с Вишневского! Вишневского, окей. Все, чмоки. Чмоки. Теперь уходи. Ну почему же? Почему? Ты только что призналась, что я идеальный муж и отец. А ты поверил? Ну ты была убедительна. Я и про тетю Олю брала убедительно. Что не сделаешь ради дочери? Ради дочери. Ради дочери. Весомый аргумент. Весомый. Сколько раз мы с тобой не развелись ради дочери? Напомни. Костя, после 35-го я перестала считать. После 35-го раза. Слушай, ну правда, ну а чего? Чего? Дочь выросла, правильно? Замуж выходит. Ради кого теперь мучить себя? Ради Матиса. Матиса! Я имею в виду ради Кати и Матиса. Они же сказали, что... Ну, она ему сказала, что мы с тобой идеальная семья на свете, надо же как-то что ли соответствовать. Кому надо? Кате надо и Матису. Так надо, что они даже на свадьбу нас не пригласили. Костя, так они же пригласили. Мы же не можем. Да почему мы не можем, Надя? Там же все с этими, с парашютами. Ну да. У меня такое впечатление, что я что-то пропускаю. Дочь пропускаю. Пропускаю. Упускаем. Упустили, Костя. Да, наверное, упустили. Ноги подними. Зачем? Это бабушка ковер. Она никогда не делилась со мной своими мыслями, своими страхами, тайнами. Бабушка? Ну, дочь, Надя, какая бабушка? Я думал, что заработать ей на туфлики, на платьице, на эти джазовки куда важнее. И что-то пропустил.
Слушай, не переживай ты так. Я тоже всегда хотела узнать ее тайну, но она меня туда не посвящала. Подожди, что ты делаешь? Золото, ты в своем? Да подожди. Надя! А? Мы бы смогли с тобой прыгнуть с парашютом. Нет, золото. Мы бы убились, пока спорили, кто будет дергать за петлю. Не запетлялся кольцом. Надя, за кольцом. Это называется петля. Я 1000 раз слышала. На удавке петля, а на парашюте кольцо. Золото, говорят, дергают за петлю. Не спорь со мной, я на военной подготовке прыгал с парашютом. Да не важно, мы бы убились, пока спорили, кольцо это или петля. А если взять и отрепетировать? Нет, Костик, ты же знаешь, я не переношу высоты. Ты меня не переносишь. А живем уже с тобой 20 лет, Надя. Костик, ты хочешь умереть со мной в один день? Да, как в сказке. А вот как в сказке уже не получится. Там до этого жили долго и счастливо, не хотя был смысл умирать в один день. У нас тоже есть смысл, Надя. Какой? Последний шанс не потерять окончательно дочь. Костик, ты сейчас серьезно? Ты собираешься прыгать? Куда ты полез? Ты сломаешь стол. Это самый крепкий советский стол. Он еще наших правнуков, Надя, выдержит. Ну-ка, давай. Давай. Костя, ты только что чуть дедушка не стала все туда же. Давай. Ты вот сейчас серьезно, да? Серьезно, конечно. Господи, что ли делать? Спокойно. С высоты. Так, здесь ничего сложного. Здесь высоты 1 метр. А там будет, ну, подумаешь, на пару километров больше. Мне метру достаточно, чтобы я ноги переломала. Значит Костя. так, держишь руки вот здесь на груди. Разбираешь, да? А потом, Надюша, целая минута свободного падения. Представляешь, целая минута абсолютной особенной свободы. Там ведь без разницы, сколько тебе лет и сколько осталось. Ой, хотелось бы, чтобы еще осталось. Там без разницы имя, фамилия, номер телефона, банковской карты. Абсолютно без разницы, сколько ты съела в час ночи конфет. Всегда знала, что ты считаешь. Есть ли у тебя дырка на мозге, или, может, садись в гараже, уборщица ты, или крутой директор, не имеет никакого значения. В небе, Надюша, все равны. Все равны, абсолютно равны, одинаково свободны, как птицы, Надя! Ну, какой ты себя птицей ощущаешь? Курица! Когда не обижать человека, который укладывает тебе парашют. Никогда не обижай человека, который готовит тебе еду. И вот ты летишь, Наденька. Я после минуты свободного падения открываю парашют. Золото, А, у меня вопрос, а почему ты открываешь парашют или нет? ну, потому что парашют открывает кто-то один. Хорошо, а почему кто-то один, это ты? Ну, потому что я мужчина. Ну, я женщина. Вторая попытка, потому что у меня есть опыт прыжков, а у тебя нет. А еще у тебя есть безалаберность. Ты обязательно забудешь дернуть за петлю. За кольцо, Надюша! Надя, ты должна мне довериться, иначе никакого прыжка быть не может, слышишь? Золото, в тебе невозможно золотую рыбку добиться. Ты хочешь, чтобы я доверила тебе свою жизнь? Все, я не могу, я не хочу, я не буду прыгать, я болею. Я лечусь, я вообще очень больной человек, я сейчас оторвется из конца. Потому что что-нибудь тупо забудешь сделать. Нет, Надюша! Может, вместе, вместе ручки держим вот так. Ты кладешь голову мне на плечо. Я не могу, у меня кривошея. Я буду вот здесь, чуть-чуть выше. Я поняла, что твоя душа упала на метр. Поменяемся местами, а? Надя, дай я тебя поцелую. Это зачем? Перед прыжком так положено. Ну, тогда давай. Золото. Миленький, я тебя умоляю. Ты хотя бы перед смертью скажи. Перед прыжком, ну кому ты принес жену? Я тебя уже заранее прощаю, ты только скажи. Надя, А? я клянусь тебе, что этот букет я принес тебе просто так. Клянусь! Ну врешь же. Ну ты врешь же. Да провалиться мне вот на этом месте!
свободное падение, Надюш. Там свободное падение, а здесь просто пляж. Там больно. Надя. Признавайся, Солодов. Кому ты принес этот букет? Я даже стол выдал. Иди отсюда! Ты так жил. Солодов, ты с ума сошел? Не делай этого. Костя, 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 Костя. Ну все, Надюшка, вы своего добились. До свидания. Костя! Что ты делаешь? Ты ломаешь, Тихо, Когда я пожалуйста. просто решил тебе подарить цветы, я больше никогда в жизни не куплю тебе цветы. Никогда! Ни одной ромашечки! Ни одной ромашечки! Ни одной ромашечки! Ты болен, да? Ты болен, да? Я не помню. А больные всегда так говорят, шизофреник. Вы не признаете, что он шизофреник. Нет, Надежда, я не шизофреник, я не болен, я просто идиот. Идиот, который просто решил жене подарить букет. Вот все, букет просто. Не могу. О, Катенька звонит. Костенька, ты ничего не делай, я все сама. Я все сама. Кто звонит? Ты даже не можешь не улыбаться. Давай, присаживайся. Садись, Катенька. Привет, Катенечка, мы тут с папой собирались. Денег отправить? Катенька, мы решили, что прилетим к тебе на свадьбу. Да. Мы решили прыгнуть с мамой с парашютом в тандеме. Ты что, больные? Да! Просто мы решили и подумали, что в этот важный день мы должны быть с тобой рядом. Должны! Нет, ну, папочка, ты не волнуйся. Вы абсолютно ничего не должны мне. Не хочешь, чтобы мы приехали? А я не хочу, чтобы моя свадьба совпала с похоронами. Но там только неделю спецподготовку проходить надо. А мне не надо. Я в армии прошу. У меня даже корочка есть. А мама? Мама как прыгать будет, а? А я с папой в тандеме. У него корочка. Ну, И с ним, Катенька, ничего не страшно. да. Ну ладно. Ну я вам прочитаю ограничения, и вы еще раз хорошенько все обдумайте, ладно? Соискатель, слушайте меня внимательно. Соискатель не должен быть обременен какими-либо серьезными хроническими заболеваниями, такими как сердечно-сосудистые или психические, да? Ни о каком прыжке с парашютом, слышите меня, не может идти речи, если вы употребили алкоголь, папочка. И неважно, в каком количестве. Что вы делаете? Читаем дальше. Если возраст, значит, тоже играет важную роль. Надо знать, что парашютные прыжки разрешены соискателям, имеющим вес не менее 40 и не более 95 килограммов. Дальше. Вы уверены? Да. Ну ладно. Завтра 17:00. Аэродром Тушино. Не забудьте с собой страховой полис. А со мной действительно ничего не страшно. Солод. С вами страшно иметь дело. И кто это? Что? Кто это? Костя, вы не понимаете по-русски? Но пробуем. Who is it, Солодов? I don't know! Honey, I don't know! I really cannot see, not through the walls! It is here! I hate you! The male dog, Солодов! Oh my god! Oh my god! My god! Why? Ненавидишь? Ненавидишь за то,
звонят в дверь. Ненавижу Костя, что она уже попадает в наш дом без домофона. Ну что ж, сейчас у нее не останется ни волос, ни бровей. К себе домой, предположим, в Чижовке, и, подъезжая к дому, думает о том, что он сделал сегодня для своего семейного счастья. Задержите его. Я понятия не имею, что это за цветы и от кого они. Все понятно. Он ждал тебя на выезде, выезд отменился. Это какая-то ошибка, Соня. Мне никогда, кроме тебя, никто не дарил цветов. Врешь! Профсоюз 3 гвоздики на 8 марта. Это какая-то ошибка. Скажи что-нибудь, ну не молчи, ну я прошу тебя. Опа! Спасибо за самый счастливый момент в моей жизни. ТМ! Костя, я понятия не имею, кто это ТМ. Твою мать! ТМ! Миша! Трофима! Солодов, ты в своем уме? Солодов, остановись. Солодов, это какая-то ошибка. А ты говорил, что не можешь ударить женщину? Видно, слишком только я толкнул тебя тогда на даче у Мишки Трофимова. Солодов, пожалуйста, не сходи с ума. Я 100 лет не видела Мишу Трофимова с того самого случая на даче. Раз, два. А там же Миша Трофимов, у него проблемы с памятью. Костя, вспомнил, не вспоминает ни телефонов, ни адресов, а новой квартиры. Это за гранью реальности. Спроси у Оли. А, почерк! Почерк какой каллиграфический, посмотри. А Миша врач, как курица лапает. Сейчас этот идиот вернется и скажет, что ошибся адресом. Кому же желтые розы? Я ненавижу желтый цвет, ты же знаешь. 25! Бабка ягодка опять! Что сразу папа? На свете 100 000 ТМ. Вот, например, среди моих дистрибьюторов, которых я, кстати, подписала. Артюхин, Тухице, Томанишвили. И всех их зовут на М! Не всех! То есть не зовут. О! М, это может быть и фамилия. Смотри, Медведев, Матюшкин, Медведский. Круг претендентов расширяется. И значит, все они тебе постоянно дарят цветы. Нет. Просто я хотела сказать, что у нас на свете 100 000 людей с инициалами ТМ. Например, Марк Твен. Майк Тайсон. Ну вот! А ты сразу Миша Трофимов. Что? Что? Лена Степановна попросит или достаточно валерьянки? Мишенька, ты Костя. Достаточно валерьянки, все это мой Васильевич. Значит, повод для остального все-таки есть. Костя, я дома тебе приду, все не знают, как это будет. Вы, Надежда Николаевна, лучше сразу. Быстрая смерть, она же лучше медленного умирания, правда? Костенька, ну какая смерть? Рука-то. Сейчас я... Нас нет, Надежда Николаевна. Нет нас. Как будем делить машину? Квартиру? А ты как она в кредите? Барсика? Костя, вот Барсик это святой, я тебе последний раз повторяю, я 100 лет не видела Мишу Трофимова. Тогда кто? Он. Костя, я не знаю. Ты меня доведешь до
инфаркта. Да какого инфаркта? Котик! Миокарда. Ты меня, котик, последний раз перед свадьбой не называл. Вы, что, хотите со мной развести? Костенька, да ничего и не хочу, я понятия не имею, от кого этот букет, ну вот тебе крест, ну. Пока ты не скажешь, кто это. Козел, я не сдвинусь с места. Ну хорошо. Хорошо, а почему ты сразу думаешь о плохом? Почему тебе даже мысли не придет, что кто-то мог просто за что-то меня поблагодарить? Ну тут же нет ничего такого, ну просто невинное спасибо, спасибо. За что? Мужчина может сказать спасибо женщине огромным букетом роз. За чашку чая. Да. Я не знаю, Костя, правда, я не знаю. Зато я знаю. Господи, и ты обо мне такого не... Костя, скажи мне, зачем мы живем вместе, если ты обо мне такого мнения? Конечно, когда подагра, гипотония, тахикардия, какая разница? Тогда сразу возникает вопрос, а зачем мы живем вместе? Зачем? Ладно, Надежда Николаевна, давайте, не тяните кота за... Кто он? Говорите. Говорите. Послушай меня, ну ты же умный человек. Но если бы у меня появился кто-то, зачем бы я позволила этому кому-то присылать букет домой, где у меня муж? Вот я думаю, зачем? Все, я пошла. Стоять! Для тебя же это огласка. Это огласка. Для тебя же важно, что подумают другие. И никогда, что подумаю я. Каково мне? Я всегда, слышишь, я всегда в первую очередь думал о тебе. Правильно! Вот ты сейчас сказал, я ненавижу выносить ссор из избы. Ну зачем бы я позволила любовнику присылать букет домой? Вот ты созналась? Значит, любовник все-таки есть. Да нет никакого любовника! Не говори мне! Букет из 25 роз просто так не дарит. Пойду мамочку. Стоять! Я сам! Магазин букетной продукции из цветов. Колодищи, улица Минская, 5. Это же через дом от Мишенькиной дачи. Господи, ты в своем уме. Сотни людей живут на улице Минская, 5. В том числе, дорогая моя, и Мишенька. Слушай, а давай ему позвоним. Просто позвоним, и все рассеется. Давай, ну давай, тебе же нечего скрывать. А у меня нет его номера телефона. Давненько. Давненько. А ты поищи. Телефон отдала? Как же тебе не стыдно? Ни грамма. Извольте пальчик. А у меня не пальчик. У меня Face ID. Тюркин, Тарасов, Тухрица. Я смотрю, вся компания честная собралась. Практически. Ты телефоны всех своих коллег по шампуням хранишь?
Практически. Всех 2000 человек. Я уже люблю своих коллег. А, вот и Мишенька. Так, и написано Мишенька. Ты дебил, это мой язык. Да что ты говоришь? Оля, все, стой! А вы что, страшно? А мы сейчас позвоним. Стоять! Какой же ты дурак. Алло! Оля? Привет. Привет. А где Мишенька? Правильно, в школе. Ну, молодец. Да. Что с голосом? Да нормально с голосом. А какой у меня может быть голос? Любовник жены настолько обнаглел, что присылает букет прямо к нам домой. Представляешь? Скоро он будет бриться моей бритвой, да? Пить мои таблетки от давления. Да, да, вкручивать вместо меня лампочки. Да, прислал букет. 25 штук. Розы тебе нельзя. А тебе за что? И представляешь, моя жена уверяет меня, что она понятия не имеет, от кого он. То есть наша Надежда Николаевна спит с кем-то, а имени его не знают. Ничего не знаю. Вот Знаю. это интересно, интересно. О, Оля, подожди. Барсик. Наконец плюс Барсиком. Оля, я тебе перезвоню, мы только должность и адрес Барсика узнаем. Пока. За Барсика! Чики-пура! Какая же ты сволочь, Соня. Ну какая же ты все-таки сволочь! Ты же знаешь, что я ненавижу, когда ты обсуждаешь с посторонними наши проблемы. Ну тебе же обязательно все нужно рассказать знакомым, незнакомым, родственникам, соседям, всем. Жаль, что посуду не бьешь. И не потому что порядочная, а потому что жлоб. Почему? Потому что заново придется покупать. А ты что, лучше что ли? Я лучше, Соня. Я лучше. После этого идиотизма с Соколовой! Соколовой! Измен! Измены ты хотел сказать! Я сказал так, как я хотел сказать. Я тебе, дорогая, никогда не изменял. Дурак! А ты всем все это накрутила себе. Громче, Солонов, громче! Тебя же еще не все слышат! Давай, громко! Покричи, чтобы соседи знали, что ты с городка! Не смей! Что ты делаешь? Пускай Нина Антоновна узнает, что за первое кольцо ты купила себе сама. Кредит, но сама. А как же Николай Федорович? Он глухой. 101, он глухой, когда не надо, когда надо, он все слышит. Костя, прекрати сейчас же! Николай Федорович, знаете, что меня хватило мозгов купить на юбилей жене пылесос? Это я только для окружающих. У тебя на доске почета, а в семье я видел тряпки на входе. Я никогда вперед от тебя не оскорбляла! Зато ты всегда оскорбляла меня наедине. Что ты делаешь, Солонов? Ты помнишь, Зачем тебе пылесос? день рождения, помнишь, в прошлом году? Это ж надо было. Гости все ушли. А она, что ты хочешь, что вспомнила, стыдно? Я знаю. А она мне вылила ушат грязи по поводу танца с Соколовой. А что, мне нужно было выдрать ей волосы прилюдно? Это лучше. Не надо было вообще никому выдирать волосы. Ни ей, ни мне. Вечно делаешь из мухи слона. А ты из слона муху. И неизвестно, что хуже. Измена пустяки, проигранные деньги пустяки. Умершая золотая рыбка, это же тоже пустяки. Убери бокал. Да пожалуйста. Что ты делаешь, Господи? Ну что, вселенская трагедия твоя золотая рыбка? Может, ты мой? Слушай, ты только что звонила Оле и жаловалась ей на меня, говорила про меня гадости. Значит, тебе можно пожаловаться, Оле, а мне нет. Да я не жаловалась и не орала. Я хвасталась, что муж подарил мне огромный букет цветов, что непонятного. Оригинальный способ похвастаться. Положи и не мешай. Знаешь что, у тебя паранойя, и у тебя мания преследования. Я не хочу отчитываться за то, и вообще, я ничего не делала плохого, где мой телефон? Я не знаю, где твой Да где телефон. мой телефон? Я не знаю, ты все теряешь. Да ты все теряешь. Ясно, что потеряешь. Ну где же мой телефон? Дай свой. Пожалуйста. Пальчик. Вот этот вот так. И что, КГБ опять? Окей, Google.
букетной продукции Отойди, цветов. пожалуйста. Колодец Щеминская 5. Алло, девушка, мне сегодня прислали огромный букет цветов. Узнайте, пожалуйста, на чье имя был отправлен заказ. Адрес улица Синицкого, дом 46, квартира 105. Солодова Надежда. Солодова Надежда Николаевна. Девушка, вы проверьте повнимательнее, пожалуйста. Ошибки нет? Спасибо. Ну что ты ржешь, Сол? Вот чего ты ржешь? В твоих интересах, чтобы там оказалось чужое имя. Почему еще? Потому что тогда, в таком случае, ты не будешь обманывать мужа. В таком случае, ты, моя дорогая, не перерекай мой авторитет наш, окажешься в луже. Ты этого хочешь? Хочу. Фу. Да. Действительно фу. Действительно фу. Добрый день. Костя. Николай, хорошо, что не Миша. Раньше я не догадался, что это он подарил мне кольцо. А она мне врет, что выплачивает за него кредит. Лиса. Давайте на чистоту. Вот если бы появился кто-то, подарил бы мне вот такое сапфировое кольцо. Неужели бы я какого черта жила в этой квартире с вечным ремонтом? Я всю жизнь работаю сама. Я все сама зарабатываю. И ни у кого не прошу ни на что. Да ты у нас... Мужчина, запишите мой номер. На свой телефон. Благодарю. Я смотрю, ты у нас святая. А где же твое убранство? Где? Что ты не монашка еще не там? Между прочим, Солодов, я, в отличие от тебя, каждое воскресенье хожу в церковь, я исповедуюсь, я причащаюсь. Ты этого не делала никогда. Потому что я не грешу. Что? За неделю столько грехов на тебе набегает. Есть в чем покаяться, батюшка. Вижу в глазах. Если хочешь знать, я никогда в жизни тебе не изменяла, дура! Это я уже слышу 1000 раз! Букет из 25 роз тому доказательством. И в чем же ты исповедуешься, дитя мое? А ты не батюшка, чтоб я перед тобой исповедовалась. Я твой муж. И что? Ты не находишь, что это куда важнее? А? Ну говори, в чем? Парадокс. Вот он парадокс. Ты не можешь хоть раз в жизни откровенно поговорить с мужем. Ведь это я знаю, что у тебя фобия высоты. Я знаю, что ты не можешь отличить лево от права. Лево от права. Это я знаю, что ты любишь облизывать тарелку, пока никто не видит. Я знаю. Да что ж ты говоришь это все батюшке? Почему? Потому что он, Солодов, всего этого не знает. Я все понял. Ты говоришь, что ходишь в церковь, а сама гуляешь с любовником. Содом и Гоморра! Содом и Гоморра! Нет, Солодов, это я все придумала. Ты специально прислал сюда этот второй букет, чтобы меня во всем обвинить и со мной развестись. Надя, ты дура! Да что ты меня оскорбляешь все время? Да потому что если бы я хотел жить с кем-то с другой, я просто бы взял и ушел. А не тратил 375 за один букет, а потом еще за второй 375. Конечно! Это холодный букет! И почему ты пришел с букетом? Не слишком ли много букетов для одного дня? Не морочь ты мне голову. Давай открывай сумку. Зачем? Ты меня отпустила. Теперь моя участь. Пожалуйста, мне нечего скрывать. Аптечка. Дальше. Колготки. Так. Запасные. Допустим. Ключи от дома и почтового ящика. Почему-то не могу найти. Ничего, я верю дальше. Вот у меня такие же есть, вот видишь. Так, нет, еще. Что? Вот. О. Шуруповерт. Вот это потрясающе. Потом у меня что еще? У меня микрофон для караоке. Я кого что там поешь? Не ваше дело, для кого надо, для того и
стою. Жевательный. Обойный клей. Малярный скотч. 2 рулона. Ничего себе, хозяйственная твоя. Лак для волос. И гаечный ключ. А, вот, кстати, ключи, слава богу, нашла. Замки не придется менять. Оригинально. Ничего оригинального, Солодов. Я уже полгода прошу тебя дверь к шкафчику прикрутить. Кошелек. Какое доверие. Не нечего забывать. Фотография. Фото Барсика, ну. Ну правильно, спишь с тобой. Конечно, Ну, не мешало бы. я тебя не сплю. Деньги. На кредит. Проверим. Мы проверим. Где это? А это что? Скидочная карта. Скидочная. Скидочная карта. Ну что тут непонятно? Скидочная карта. Скидочная карта от 306 номера гостиница «Меркурий». Я никогда не была в 36-м номере. Это обман зрения, это обман зрения. Да, нет, нет, я знаю. Злые недоброжелатели. Сюда, козелётик, и ты будешь несчастная. Тебя подставили. Я не хожу по гостиницам, у меня есть своя квартира. Да, в ремонте, да, в кредит, но своя я понятия не имею, откуда эта карточка оказалась от 306 номера в моем кошельке. Озарение! Вспомнила! Понятно! Давай, вспоминай. 13 июня мы купили Автомобиль! автомобиль. И до кино мы пошли в гостиницу «Меркурий». 306 номер. На Сытинской Нет там этой гостиницы, Надежда Николаевна. Нет, там сейчас Робинсон Клаб. Сити! Робинсон-Сити, правильно! 5 лет назад гостиницу «Меркурий» переименовали в Робинсон-Сити. Господи! И по какой истории? Мне можно, я в церковь хожу? Я бы никогда не доказала бы тебе, что настало время. Съел. 5 лет ты хранишь эту карточку вперед. Да, очень красиво. Гигиенический набор тоже, наверное, оттуда. Да, и ёршик у нас в туалете оттуда. Господи, вот устроит скандал из-за букета цветов и невинного спасибо. Кто бы мог подумать? Я понимаю, если бы жена пошла налево. Налево, дорогая, это там право. Если бы она предала, если бы она в конце концов изменила, если бы она перестала готовить, но устроит скандал из-за невинного букета цветов Солодов, это уже сумасшествие. Убери эту гадость. Благодарю. Правильно, Надежда Николаевна. Вы все это перечисленное сделали уже раньше, авансом. Все верно. Все суммируется, все. Чтобы получить портрет жены, нужно суммировать все, что он делал на протяжении всей семейной жизни. Между прочим, я всегда тебе готовила и не делала ничего плохого, Костя. Ты проколола шина моего мотика. Если бы я этого не сделала, Солодов, ты бы на следующий день убился бы на своем мотике. Аккуратно руки. Ты разбила мою коллекцию! Мою! Послушай, пустые бутылки из-под водок коньяков, это что за коллекция? Это были коллекционные коньяки и водки. По 17 бутылок Зубровки, в каком месте она коллекция? Через 100 лет, дорогая моя, это был бы раритет. Катя могла бы продать за большие деньги ему. Ты хочешь, чтобы наша дочь давала бутылки? Послушай, Надежда, ты вот просто вдумайся. Ты уничтожила все, что я так долго с такой тщательностью и любовью собирал. Костя, если бы я этого не сделала, нам негде было бы жить, и ты закончил бы жизнь конченным алкоголиком. Я не понял, кто на кого наезжает? Нож положи. Ты не сделала ни разу мне подарок на 23 февраля. Костя, ты вообще мне никогда ничего не даришь, и что? Мать, не хами, а! Ты в прошлом году, прости меня, получила норковую шубу. Во-первых, не в прошлом, а в позапрошлом не шуба, а полушуба. А еще скажи, что она была чем-то хуже других. А я других не видела. Потому что ты поехал покупать
покупать единолично. Это тоже городская привычка. Все надо мериться, ведь сходится у меня на груди. Это была самая норковая шуба из всех. Самая нарковейшая. Понятно тебе? Нарковее, дорогая моя, чем у Соколовой. Ешь! Очень вкусно. А Соколовой тоже ты шубу покупал? Ты интересная женщина! Соколовой покупал шубу Соколов. Демидовой, Демидов. Соколовой, Пу-пу, тоже делает подарки. А Демидова, Демидов, Пу. Вот такая микросхемка. Ешь! Те! Лучше бы ты вообще мне никогда ничего не дарил. Я забыла, когда ты последний раз мне делал подарок на Новый год. Я вешаю на елку купюру, вы же знаете. Знаю! Смотри, сколько я повесила, если столько же. 1 января встали, каждый снял свою 200-ку, и никакого урона личному бюджету. Но я же не вешаю меньше. Значит, скажи спасибо! Хотя бы. Спасибо, Костя! Пожалуйста. А кто Кате на 18-летие подарил юлу? Я не виноват, что там написано 18+. Костя! 18+ это месяц. 18+ это для детей от 1,5 лет. Пускай так и пишут. А на следующий год после пылесоса ты подарил мне швабру. А у меня Кости не было ни ювелирных украшений, ни нового платья, ни отдыха на море, а ты подарил мне электрошвабру, Костя. Ты сама виновата, что у тебя не было моря. Я тебе предлагал. Надюш, поехали. Поехали, Надя. Не вопрос. Поедем? В Алубку! В Алубку! А я хочу в Ниццу, Костя, я в Ниццу хочу, даже шляпу купила. Я шляпу купила, Костя. Я хочу в Ниццу. Костя, это для Ниццы, понимаешь, не для Алубки. Надя, ну какая разница? И там море, и там море. Надя, ну в Алубке тебя хоть понимают. А в Ницце что, приходится изъясняться жестами, Надюша? И еще платить в евро, Надя. Надя, отвернись, пожалуйста. Зачем? Я прошу тебя, просто отвернись. Буквально на минуту. Прошу, только не подглядывай. Только не подглядывай. А Соколова ездила в Ниццу. Это ты эту Ниццу оплатил, я знаю, больше некому было. А Оля в прошлом месяце ездила в Пекин. Пекин и что? Это тоже я, Надя. Да ты, больше некому было. А Ковалева в Эмираты летала. Это тоже? Да, тоже ты. Да, тоже я. Тоже ты. Надя, нет, ты скажи просто, что я у тебя виноват во всех смертных грехах. Да. Вот и все. Даже если у тебя не будет доказательств, ты просто скажи, и все. Это как, если у тебя вот волос целый... Меня? Так не у тебя. Не смотри, допусти. А ты перебираешь в голове, на кого в этом обвинить? Молоко, шаурму или селедку? И бездоказательно сваливаешь все на молоко. Без доказательства. А оно, может, ни при чем это молоко. Ни при чем. И совесть у него чистая, у этого молока. Понимаешь, что ты сейчас, Надюша,
Вот я как то молоко. Какая метафоричная сон. Я... Все шею крестик. Ой. Надюш, ну что ты там творишь? Что ты там? Что там у тебя? Я просто подсмотреть хотела. Я виноват. Виноват очень сильно. Что я не умею выражаться так красиво, как ты умеешь выражаться. Очень мощно и красиво. Да. Ты даже гадости говоришь красиво. А что там у тебя? Подожди. Надюша, это... Ты долго этого хотела? Надя, это тебе. Надюшка, стоп! Угадал, что ли? Вот, ты говори, слышишь? Ты говори, кто он? Просто скажи мне, признавайте уже, ну все. Рады, и хорошо, все. Наденька, Все, золото. Ты здорово добился. Я скажу. Этот букет золота мне принес мой любовник. Умный, богатый, красивый. Я всю жизнь о таком мечтала. ну ладно. Вы подумайте хорошенько. А что тут думать, Костя? Я хочу быть богатой. Богатой настолько, чтобы ездить в ниц свою голову. Чтобы выкидывать пакетик чая после первого заваривания и не делить его на 4 чашки. Это серьезно, да. Еще как. Знаешь, какое? А ты помнишь, как ты все-таки первый раз мне приготовила цыпленка табака? Ты думала, что он табака? Потому что его посыпают табаком. Ну и посыпала его табаком. Да. А потом еще полчаса сочиняла, что твоя бабушка посыпает табаком. Вот и ты посыпаешь табаком. Он лучше всех. Он меня любит. А еще ты интересно пропускаешь кофе. Каждый раз одинаково. Каждый раз ты выключаешь не ту конфетку, когда он выкипает. Каждый раз одно и то же. Надо крутить правую, а ты крутишь левую. Каждый раз одинаково. А он меня никогда не критикует. Он джентльмен. Он сама галантность. Вот что значит не математический склад ума. Ты совершенно не можешь определить причину и устранить ее. Ты всегда крутишь не ту комфортку. Ты постоянно давишь не на те рычаги. А кофе выкипал. У него всегда начищены ботинки до блеска. И стрелочки на брюках. А когда ты была в родительском комитете у Кати в школе, что надо было додуматься. Подарить проигравшим викторине книжки, униженной и оскорбленной. Бедные дети. Но это в твоей манере. Знаешь, какой у него запах? Он пахнет Фаренгейтом. Он щедрый, вот смотри, какой букет цветов. Ты же ненавидишь желтые розы. Сводов тебе сказал такой глупости.
Я обожаю желтые розы. Это мой любимый цвет. Ты его любишь? Обожаю. И выйдешь за него замуж? Естественно. Я даже не знаю, как ей сказать об этом. Здравствуй, дочь. Привет, пап. Нам нужно с тобой поговорить. А что за трагический голос? Где мама? Мама здесь. Пока. Ладно, погодите расстраивать. Лучше скажите, цветы вам понравились? Подивись. Катенька, а какие цветы? Ну, от Матиаса. Он прислал вам букет. Ну, был какой-то букет от ТМ. Ну, мам, ну ты так говоришь, как будто тебе каждый день присылают букет весь алфавит. А что случилось? Да, нормально. А какое отношение имеет твой Матиас к нашему ТМ? Ну, прямое. Матиус, да, фамилия такая, что непонятно. Что случилось? То здесь, то там. Черт-те что. Как же надоела жизнь эта с вашими телефонами-то. Дочь заходит один раз виртуально домой. Зять присылает букет с курьером. Не соизволит даже представиться. Слушайте, послушайте, вы можете просто вот взять и приехать. А? Можете? Ну, как в старину, как раньше. Вспомни. Ты не помнишь, где-то мама помнит, я помню. Приезжали гости свататься. У нас товар, у вас купец. Катюша, что? Поздно свататься, па, свадьба в воскресенье. Так поэтому ты решила, что ты не пригласишь нас с мамой, а говоришь, что отошлешь нам скан штампов, господи! Так это что, вы что делаете, а? Да мы живые люди, в конце концов, Наденька, ты посмотри, ну ты вот смотри, вот мама ручка, да, вот она тепленькая, да, тепленькая, а ты смотри, что на 3, 2, 1, 3, 2, 1, а? Ты понимаешь, что мы с твоей мамой можем делать? Ты понимаешь? Послушай, дочка, ты же скоро обедать, завтракать, ужинать и там все остальное по смс-кам будешь. Милая моя, да ты же, прости меня, заниматься любовью с по WhatsApp начну. А зачем вы прыгаете с парашютом? Это же опасно. Сделайте это через интернет. Там даже облако у вас виртуальное есть. Так что это такое? Да, папа, ты чего? Я тебя первый раз таким вижу. И последний. В смысле? Коромыслие, в смысле? Я разобью все твои телефоны, наши телефоны, не надо. твои не буду. И ты к нам больше никогда не сможешь позвонить. Не-не-не, пап, не надо так радикально. В вашем планшете куча моих фоток, между прочим. Значит так, разговор окончен. Хочешь увидеть нас? Welcome, приезжай! Костя, ты что, шляпа? Ну вы же хотели прыгнуть с парашютом. С настоящим. Вот тот самый случай, когда вы начала искусство. Доченька, подожди, ты я. Нет, подожди, я. Подожди, господи, как? Господи, ты, доченька. Любимая моя, родная моя. Господи, красивая какая. Костя, Матиас, там. это ты там. А тут ты, тут. А? Все настоящее.
Парашют настоящий. Зять, слава богу, настоящий. Облако настоящее. Кольцо настоящее. Как скажешь, Котя. На автопилоте, будьте все время в полете. Пусть вы на взводе, пусть нервы сдают, пусть вас грызут на работе. Вместе, вместе раскрыть парашют, преодолеть можно ветер и шум. Чтоб мне остаться в пролете, будьте все время в полете, полете. Слов напрасных не вернуть, обиды не забыть. Ты просто рядом будь, когда стучится в окна пусть и не уснуть. Вместе мы столько лет. Будь со мной, ведь мне одно не взлететь. Чтоб не жалеть о прошедшем, будьте слегка сумасшедшим. Ждет вас подаренный мужем букет. Я самая лучшая женщина. Мы в браке зашли за черту и задохнулись все чувства в быту. Хватит лежит на диване, счастье живет между нами, между вами. Слов напрасных не вернуть, обиды не забыть. Ты просто рядом будь, когда случится в окна пусть и не уснуть. Вместе мы столько лет. Будь со мной, ведь мне одно не взлететь. Я тоже тебя любил. А почему любил? Ну, потому что сейчас, когда нас ждут дети, вертолет, и в гости, а ты тупишь, я тебя ненавижу, Надя. А я люблю. Ну, все же... Нет, никакой перелюбки. Давай. Дети ждут. Давай. У нас демократия! Давай. Я боюсь! Мать и мачеху, внучатую племянницу или двоюродного свекра. Троюродную хризантему вообще не важно. Важно вот вы лично. Когда последний раз дарили свои любимые цветы?